Огромная подводная ступень, ведущая в Нептуновы владения. Там стынет Скандинавия, как тень, вся в ослепительном одном виденье. Безмолвна песня, музыка нема, но воздух жжется их благоуханием. И на коленях белая зима следит за всем с молитвенным вниманием. Меня зовут Захарченко Егор. Мне 18 лет. Я родился на ленинградской земле. Я из города Выборга. Лицо моего города – это красно-гранитные скалы, взметнувшиеся высоко в небо корабельные сосны. Это от зеленоватого, да и сине-черного цвета вода в заливе. Это необыкновенно высокий голубой простор неба. Я люблю свой город Выборг за историю, за таинственные памятные равелины, за звонкую брусчатку, за прямые, как гитарная струна, улицы и бульвары. Я готов всем рассказать о моем родном крае. А еще я играю и пою песни о моем городе. И хочу этим поделиться с вами. На проекте я очень хочу найти новых друзей, чтобы пригласить их в гости, слушать тишину, встречать белые ночи и петь песни у костра. Слався, слався, мой Выборг, ты судьбы моей выбор, ты с годами только лучше стал. Слався, слався, мой Выборг, ты судьбы моей выбор, ты моей души магический кристалл.